История и достижения юридического подразделения Министерства внутренних дел Кыргызской Республики. В 2022 году в свете проводимых реформ органов внутренних дел Кыргызской Республики, а также в целом системы государственного управления в Кыргызской Республике руководством внутренних дел Кыргызской Республики в лице министра внутренних дел генерал-лейтенанта милиции Ниязбекова было принято решение на базе Управления правового обеспечения и международного сотрудничества образовать два самостоятельных управления – Управление правового обеспечения и Управление международного сотрудничества. Для этих целей необходимо было провести комплекс мер по улучшению законодательства Кыргызской Республики путем внесения соответствующих изменений и дополнений в действующие нормативные правовые акты Кыргызской Республики и ведомственные акты Министерства внутренних дел Кыргызской Республики, что и легло на плечи сотрудников Управления правового обеспечения Министерства внутренних дел Кыргызской Республики. Управление проводит в целом занимается проведением юридических экспертиз. Нашими основными задачами является правовая экспертиза нормативно-правовых актов. Постоянно проводим инвентаризацию. Все распоряжения, приказы, которые соответствуют с регламентом Министерства внутренних дел, вводятся, они у нас все проходят экспертизу. После того, как мы подписываем, уже идет на подпись министру. С 2017 года, как вам всем известно, 4-жды изменены основные наши кодексы. Какие-то кодексы добавлены, какие-то убирали. Но с 2021 года новый разработан, и старая редакция в 1997 году было, новый уголовный кодекс и уголовно-процессуальный кодекс, и кодекс о административной ответственности. На основании этих кодексов мы почти полгода работали над этим, провели юридическую экспертизу, дали в администрации президента и в Джоркише. Совместно с Генеральной прокуратурой все это разработали. Это один из больших проектов, которые мы проводили. Кроме этого, для улучшения жизни наших граждан каждый раз проводим мониторинг, и на основании этого вводим новые проекты, законопроектов, где в каких местах нужно изменить, в каких местах улучшить. Такие работы проводим. Сейчас тоже у нас, например, в администрации президента более 6 проектов лежат, в Джоркише более 12 проектов. Все эти проекты мы сопровождаем юридически. За короткий период своей самостоятельности управление показало эффективные результаты деятельности и дало новый импульс работы органов внутренних дел в целом. Таким образом, управление активно участвовало в важных изменениях, проводимых руководством министерства, которые позволили более эффективно решать возложенные на органы внутренних дел задачи и функции, поднять имидж сотрудников, выполнять обязательства в рамках международных договоров, послужило привлекательности служить в органах внутренних дел и другие положительные моменты, улучшившие показатели деятельности органов внутренних дел. Также необходимо обратить внимание, что это лишь малая часть подготовленных и в последующем принятых нормативных правовых актов Кыргызской Республики. Сотрудниками УПО принимается активное участие в судебных заседаниях, защищая интересы Министерства внутренних дел Кыргызской Республики, результат которых показывает правомерность и грамотность действий руководства органов внутренних дел и экономии государственных средств. На сегодняшний день УПО является одним из важных и ключевых подразделений в министерстве, обеспечивающий режим законности деятельности и в целом самого министерства.